найдивнішу дівчонку з м'якою улибкою після сна, форми школьні з бандами і чолки увіла безжалосна війна. В медсанбатах фронтових походах, городах пылающих огнем, всех солдат из раненых колотых возвращала к жизни день за днем. Маленькими ловкими руками бинтовала раненых слепых. Сколько писем написала мамам за безруких пареньков. На шинели ордена, медали, выправка военная и стать. Только деток руки не держали, не успела деток нарожать. Всех, кто дорог был, любим и близок, собрала разлучница война. Пожелтевший, обгоревший снимок, два солдата в форме и она. Предлагали сердце, душу, руку, жизнь, как в сказке, счастье очередной. Да лежит один в великих луках, а по Сталинградам спит другой. Да стоит в печали одинокой, слушая седую тишину, бабушка, уставшая до срока, девочка, прошедшая войну. Спасибо ветеранам за мир!